Ну, сегодня будем читать стихи русских поэтов. Синицын Вигдан Викторович. Атака — это значит в бой. Рывок на бруствер, земля комками под ногой крошится с хрустом. Одно стремление вперед и сводит скулы, а кто-то рядом упадет. Тебя минуло, тебя минул удар свинцом на этой пяди, а кто-то рядом вниз лицом в шинели мятой, а ты обязан добежать, ты первый ближе, а те остались лежать, чтоб кто-то выжил, а те, кто выжил, не плашал в конечной драке. Отец недавно рассказал о той атаке. Качели. Качели качались, качались качели, а ты запрокинула голову к звездам. Скрипели качели, как в давнем апреле, и пахло весной, и корою березы. И ты на качелях, и я на качелях, я вниз, а ты вверх от меня улетала. Проснулся, в ночи переборки скрипели, и судно четвертые сутки качало. Эпиграф. Слепой видит незримое. Гюго. Где зрением не познается суть, не может быть душевного покоя. В пространстве окружение пустое, незрячий слухом измеряет путь. Определять незримое на звук ему дано от самого рождения. И осторожность каждого движения сопровождает палки перестук. Он палкою простукивает тьму. Случайное прохожее навстречу, и по обрывкам приглушенной речи он слышит, как сочувствует ему. Так светит милосердие свечой, когда идет, подняв лицо незрячий, а мир на ощупь грубо настоящий. Он палкою не простучал еще. Зимний лес как покой, отречение от прошлого. Снег скрипит под ногой, как капустное крошево. И морозная стынь, и молчание снежное, я как будто один в этом мире отверженном. Облака надо мной, дерева колокольнями, звонкий воздух хмельной, пью глотками спокойными. Мне поглохнуть в тиши здесь, в сосновом высочестве, дать покой для души и побыть в одиночестве. Ворон, ворон, понад бором черной тенью, круг за кругом. Может, это наваждение закружилось от испуга, может, в страхе суеверия закачались деревья. Ворон 300 лет летает, ересь сверху примечает, потому нас в дрожь бросает.
слишком много ворон знает, каркнет, карком мир наполнит. Все крамольное припомнит. Морякам-товарищам посвящается падение яблок. Это явь, а не детский сон. В теплом августе щедрость лета, светок яблоки, сгустки солнц гулко падают на планету. Слышу я, как земля дрожит, каждым нервом чувствую явно, и мне хочется долго жить в этом царстве падения яблок. Озлобление бьющего, безысходность пьющего, унижение нищего, сытость подающего, ненависть кулачная и разгулье бражное, нищий, одураченный денежкой бумажною, оттолкнули дальнего и зажали ближнего, не остаться крайним бы в той толпе обиженных. Злоба и бессилие в поводке, ошейнике, на торгу Россия вся с ношей коробейника. Ироническая. Не до жиру, быть бы живу, подзатянемся ремнем, что посеяли, то жнем, не такое пережили и опять переживем. Мы не толпы попрошаек и не воры, чтобы красть, нам бы женщины рожали. Да держава удержалась, да не мудрствовала власть. Мы тогда опять посеем и опять свое пожнем. Не такое пережили и опять переживем. У каждого причала два начала. У каждого причала два конца. А нас с тобой причалы обвенчали судьбой без обручального кольца. Ничто так не сближает, как молчание, мысль на двоих, невысказанная вслух. У каждого большого расстояния очерчен заколдованности круг. И там, где параллель с меридианом сходились точкой в плоскости земной, звезду ловил я в окуляр секстаном и опускал ее перед тобой, но ты в толпе ее не замечала, а я не видел милого лица. У каждого причала два начала. У каждого причала два конца.